Подписывайтесь на канал и обязательно поставьте лайк. Первая история называется «Кто не спрятался, я не виноват». Я жил в небольшом городишке Бугуруслане. Обычно мы шлялись где попало, играли. В этот раз нам приспичило поиграть в прятки. Дворы давно изъезжены, там не спрячешься, чтоб не нашли. В общем, как только наигрались у себя во дворе, решили сменить место игр. В метрах 300 около наших домов был парк, довольно большой, и на отшибе парка стояли два аварийных дома. Администрация их планировала сносить, но как это всегда получается, денег естественно не было, и это все отложили. Когда мы до туда дошли, время уже было около 11, начинало смеркаться. После получаса игры, я надумал спрятаться посерьезнее, хотел удивить дворовую девчонку, чтоб меня вроде как вообще не нашли, пока я сам не выеду. Пошел отсчет 50, 49, 48. Но собственно все, побежали прятаться. Я облюбовал себе дальнюю полуразвалину аварийного дома. В этом доме были вроде как подвалы, но не то что подвалы, а окна на уровне земли, за которым собственно находился подвал дома. Там были решетки, но у одного окна их не было. Как у всех окон, там было нечто вроде подоконника, на котором можно было сесть и пригнуться, чтобы тебя не видели, не спускаясь в сам подвал. Туда-то я и направился, подбегаю, и на мгновение замираю, видя непроглядную темноту в окне подвала, но опять подумав о девчонке и каким я буду героем в ее глазах, забираюсь в это окно, пригибаюсь, смотрю на улицу, оказываясь спиной подвалу. Проходит минут 5, слышу, как вроде все закончили, и я вроде как последний. Думаю, что надо еще минуту подождать и можно бежать, потом гордо рассказав, где прятался. Тогда я был в сандалиях и как-то резко почувствовал, как замерзли ноги. Почти в тот же момент, я услышал что-то за спиной, причем буквально рядом со мной, в том темном подвале. Помню, в тот момент я думал, как так, рядом со мной, и я не услышал. Потом сразу же соображаю, что я так увлекся тем, что происходит снаружи, что и ничего и не мог заметить. Потом в голове ужас, паника, я начинаю стартовать туда к спасительному выходу, понимая, что поздно. В это же время я различаю смрадный запах, похожий на тот, как воняет в мясном отделе, запах разделанного мяса. Чувствую морозный холод дыхания на спине и сразу боль в бедре. Мгновение, и я гляжу на бедро. А там чья-то огромная рука. Да-да, рука, никаких волос, но абсолютно черная, даже чернее ночи, как уголь. 3 ее когтистых пальца впились в мое бедро. Далее вторая рука обхватывает сзади за грудь, и это нечто начинает меня тащить туда, в темноту. Я вижу, как уменьшается просвет окна и все более сгущается темнота, пытаюсь закричать, но не могу, получается только шепот, едва слышный мне самому, а затем темнота. Очнулся я в парке, рядом со своим двором. Прошел до двора, тогда начал ощущать боль в ноге, посмотрел, 3 глубоких пореза, но кровь не шла, запеклась. Пройдя еще и зайдя во двор, увидел друзей, некоторые уже зашли домой, так как было уже поздно. Естественно, спросили, где я был. Они вроде как кричали, звали, но потом решили, что я прикололся и убежал домой. Я соврал, что гулял по парку, и пошел домой. Возле моего подъезда сидела бабка Лида, сказала, что родители звали домой, а ты шляешься. Время-то уже 12:30. Значит, я где-то отсутствовал около получаса и о чем совершенно не помню. Странно, но после этого случая, я быстро пришел в себя, и я бы думал, что мне это привиделось, показалось что ли, если бы не одно но. Отец, как обычно, пригласил своего друга, тот был начальником милиции, полковником. Обычно, когда дядя Миша приходил, они всегда меня с собой сажали, заставляли стихи читать, ну и подобная чепуха. А это вдруг закрылись в комнате и тихо о чем-то говорят. Я, естественно, решил подслушать. Далее приведу рассказ дяди Миши, не точный, но смысл тот. Реклама: ты помнишь те 2 развалюхи на краю парка? Ну да, так их сносить собираются. Давно уж пора, к чему такая секретность? А к тому, помнишь, ночью 1,5 недели назад парочка пропала в парке, а бомжи, которые там раньше жили, пропали все. А один алкаш из их сброда остался, твердит о чертовщине в этих домах. Ну ты понял, 6 человек пропало, надо решать. Отправил я участкового с парой ментов туда. Когда они вернулись, бледные, потерянные какие-то, принесли фотографии с места. Я как их посмотрел, мне самому нехорошо стало. Афганистан прошел, крови насмотрелся, но такого нет. Там кровь по всему полу, а на стенах кровью всякие символы чудные нарисованы, взяли образцы, представляешь, правда кровь. Я, естественно, сразу в центр позвонил, факсом фотографии отправил. Приехали уже на следующий день, я с ними, хотел пойти. Они вроде как не надо, не твой вопрос, сообщил, молодец,
это уже наша работа. А майор у нас буйки попался, те когда уходили, вещи оставили на хранение. Тот открыл и порылся, оказалось они офицеры Федеральной службы безопасности. Мои раны от той твари зажили очень быстро, остались только 3 тонкие, почти незаметные полоски. Я что-то слышал о гипнозе, вроде как можно вспомнить все. Он пришел за тобой, так называется следующая история. Как Тео услышал от одной из бабушек-соседок эту историю. Когда ей было 18 лет, к ней посватался паренек, он тоже ей нравился, вот и сговорились они пожениться. Свадьбу наметили на сентябрь месяц. Но жизнь распорядилась по-своему. Однажды переплывал на лодке тот парень речку, что там случилось она не знает, но нашли его через неделю в камышах черного и вздутого. Похоронили ее любимого, но не могла она забыть его и все думала о нем. И вот однажды ночью, ей снится сон. Будто стоит она у себя во дворе ночью босиком и в ночной сорочке. Видит, ее любимый идет, подходит к калитке и открывает ее. Подходит к ней, обнимает, шепчет, наверное, уговаривал ее идти вместе с ним. Она отталкивает его, а сама понимает, мертвец, и бежать от него. Забегает в свой дом, прятаться, а он уже там, стоит. Она опять выбежала на улицу и стала молиться Богу, стала кричать. И тут она проснулась. Стоит, говорю, посередине двора, босая, чья-то мужская фигура от калитки отходит. Забежала в дом, и всю ночь лампадку палила. На утро она отправилась в церковь, все батюшке рассказала. Он посоветовал ей не тревожить душу усопшего. Не послушала она батюшку, в тот же день на кладбище отправилась, присела у могилки и слышит голос ее любимого. Говорит ей, сама пришла, а я тебя заждался. Она от испуга отскочила от могилки. И вот в этот момент ударила молния, она чудом осталась жива. Прошло 3 года, она вышла замуж за другого парня, но в честь своей первой любви, того утопленника, назвала своего первенца сына Андреем. Через 10 лет, ей снится сон. Она опять стоит во дворе босая, в ночной рубашке, открывается калитка и входит, догадайтесь кто. Остановился, пальцем на нее показывает и говорит ей, ну коль сама со мной не пошла, так сына своего отдай. Она кричит ему, забери лучше меня, но Андрюшку не трогай. Он, не слушая ее, прошел в дом и вывел оттуда мальчика. Проснулась она в холодном поту и со слезами. Зашла в комнату к сыну, но сын ее был мертв, задохнулся во сне. Третья история называется «Черный кладовщик». Работал я как-то грузчиком на складе стройматериалов, и был там один мистический случай. Короче, к нам парня взяли новенького грузчиком, но первый день особо не нагружали его, чтобы освоился в общем. На второй день приходит все как обычно, и чет часов в 16 вечера пропал, а зима была так, что уже стемнело. Но склад-то огромный, фиг знает, куда он ушел. Короче, без него все работали, а его уж час нету, смотрим, идет. Заходит к нам в кондейку, а мы его спрашиваем, ты где был? Да я кладовщику там помогал. Какому, блин, кладовщику-то? У нас в тот день работали 2 кладовщика, и все были с нами, да Игорю. Какому Игорю? Да такой лысоватый мужик у вас с бородой. Ну и тут мы со вторым грузчиком охренели, так как давно работали и знали, что этот кладовщик Игорь умер 2 года назад на этом самом складе. Его тогда пачкой досок нафиг раздавило, полез подкладки положить под них, а погрузчик у нас тогда только 2-тонник был на ходу, и фиг его знает, что там у него не выдержало. Короче, уронил он всю пачку на мужика, а там около 2 тонн, листы вроде по 16 миллиметрам. Ну понятное дело, на смерть. Реклама кладовщикам рассказали, те сами в шоке. Парень сразу бледный стал, затрясло его, на следующий день, понятное дело, на работу уже не пришел. Сами в ту часть склада ходить боялись все. Свет то там не работает, днем еще в окна свет попадает, да более-менее, а как вечер темнотища, только с фонариком. Я сам, когда в ту часть склада приходилось ходить, брал с собой рохлю, чтобы на ней туда быстренько доехать и еще быстрее свалить оттуда, так как даже до этого случая мне там было не по себе, а после ходили туда только днем. Когда уж начали спрашивать, чем хоть помогал ему, а он уже что-то невнятное рассказывал, ну видно, что перенервничал, только поняли, что у тебя в телефоне фонарик есть. Посвети, что то типа этого он сказал. А еще что тот кладовщик выглядел странно. Был в очень грязной одежде, а лицо почти черное от грязи. Склад у нас, к слову, нечистый, очень много пыли. А вообще я часто на этом складе боковым зрением видел кого-то, а когда переводишь взгляд, уже никого нет. То человека видел, то животное, даже великаны бывало виделись выше стеллажей. Потом нам как-то в конце склада понадобились еще стеллажи, а они лежали в гараже, что ли. Такая пристройка была с дверями, как в гараже.
Света там, конечно, тоже не было, и мы со вторым грузчиком с фонариками двинулись туда. Хлама там было очень много, до склада раньше там вообще какое-то предприятие было, но самое странное, что на полу мы нашли куртку, и очень грязную. Но куртка была не какая-нибудь, а именно та, которую выдавали кладовщикам. У всех кладовщиков эти куртки при себе, и никто их не терял. Скорее всего, Игоря куртка, но вот не знаю даже почему она там валялась. После того случая я через 3 месяца уволился оттуда, и что сейчас там происходит, не знаю. Есть фотка с того самого склада. Если понравилось, подпишитесь и поставьте лайк.